Берем чистый стакан, наливаем молоко и выливаем его в сотейник. Очищаем одну луковицу от шелухи и нарезаем ее кольцами. Затем выкладываем эту луковицу в наше молоко и кипятим его 10 минут. Как только наше молоко закипело, процеживаем его через ситечко. Как раз получается 1 стакан. И добавляем в него 1 чайную ложку оливкового масла. Перемешиваем. Затем добавляем 1 чайную ложку меда. Все хорошо перемешиваем. Это натуральный продукт, суперпродукт, который мы получили от простуды, кашля и гриппа. Всем здоровья!